Все профессии нужны, все профессии важны. Однако сегодняшний рынок труда диктует свое. В этом году школу оканчивают свыше 150 тысяч выпускников. Это считают 9 классы. Перед каждым сейчас стоит выбор, куда поступать и кем становиться. Но не все ознакомлены со списком востребованных профессий, которые ежегодно готовят в Министерстве труда. И даже мало кто задумывается о рынке труда. Ошибка многих абитуриентов – престижный вуз и профессия. Швеи, портные, это повара, врачи, медсестры, электросварщики. К сожалению, да, абитуриенты сейчас многие рвутся на такие специальности, как бухгалтера, юристы, но на рынке труда их количество преобладает. Но на сегодняшний день на рынке труда спрос идет именно на рабочие специальности, но выпускники, к сожалению, не идут. Возможно, есть какие-то стереотипы из-за того, что данная специальность или профессия престижна, другая менее престижна. А ведь не хватает электросварщиков, поваров, не хватает людей и в швейной отрасли. Строительная сфера тоже хромает без рабочих. Ну и, конечно же, сегодняшние реалии говорят о том, что стране нужны IT-специалисты. Да и к тому же это профессия будущего. Понятно, что перед выбором каждый задумывается и о материальном благе. Но жизнь же диктует свои условия. Получается, сейчас очень выгодно во всех отношениях, не только финансовом, да, вообще для развития, для общего развития выгодно именно идти в IT-сферу. Ну, IT-сфера сама по себе очень большая сфера, там очень много направлений. Ну, я бы посоветовал молодым людям, которые сейчас стоят перед выбором, да, какой профессии, я бы им очень так порекомендовал бы, посоветовал бы идти именно в программирование. Потому что если даже просто логически так посудить, у нас все вот наше окружение, оно уже без IT не обходится. Даже дома у нас есть холодильники, которые с помощью программы работают. Вот мы садимся в машину, там тоже она через программу работает. Ну, не говоря уже про телевизоры, компьютеры, да. А кто-то это должен писать, кто-то это должен развивать, кто-то это должен обслуживать. Улан Шерембеков с нуля прошел базовый курс программирования. И за 9 месяцев он обучился основным навыкам IT. В группе было 15 человек, но только 2 смогли хоть как-то зацепиться за эту работу. Улан не в их числе. Работа сложная. Сейчас они зарабатывают как минимум по $300–400, но это только начало. Однако, если ты преследуешь только финансовые цели, то вряд ли у тебя получится, считает он. Человек в IT должен этим жить. До того, как заинтересоваться этой сферой, я даже представления не имел, что у нас, оказывается, в городе, в Бишкеке, очень много контор, фирм, да, которые ребята работают здесь, живут здесь, но заказы получают из-за рубежа. И, допустим, даже есть, наверное, ребята, которые выполняют заказы огромных, больших, всемирно известных корпораций. И это чем хорошо, что вы становитесь мобильным, то есть ваше геоположение уже не играет роли. Вы можете находиться в любом месте, где есть более-менее интернет стабильный, и оттуда можете работать на весь мир. С ним солидарны ученые. Компьютерные знания помогут работникам во всех сферах, считают они. Но последние события показали, в ком еще мы нуждаемся. А стране, да и всему миру нужны профессиональные биотехнологи, вирусологи. Уроки коронавирусной инфекции показало, что в мире такие инфекции будут часто приходить, эти инфекции, и нужны специалисты, чтобы хоть объяснить, для нашей страны хоть объясняли суть этой инфекции, почему она возникла, что надо делать, чтобы подвергать меньшей опасности наших людей. И в конце концов, как бороться с ними, разрабатывать вакцины, лекарства для этой. А для этого нужны специалисты. Инженеры, технологии нужны. Поэтому я бы рекомендовал обратить на это внимание. А потому выпускать, скажем так, пачками юристов и экономистов, которые потом будут работать в магазинах продавцами, не нужно, говорят ученые. Абитуриентам необходимо изучить сначала рынок, а после делать выбор. В свою очередь в министерстве также добавили, что востребованы специалисты и инженерных специальностей в сфере развития бизнеса, а там уже выбор за каждым.
Элиза Балбакова, Алтын Сакиев, Нью ТВ.